Всем привет, с вами снова я и моя сестра. Красноволосая, правда. Не обращайте внимания. Ей 16 лет. Что может быть в косметичке 16-летней девственницы? Поехали. Попрошу внимания. Вот на вот ее косметичку. Просто няшка-милашка. Правда, она чуть ли не лопается, но... Так, первое. Господи. Маска, которая закончилась уже сколько лет? Неправда. Ну да, тут еще капелька есть. Вот такая вот масочка. Набери. Дальше. Пудра. Это румяна. Румяна. Ты их уронил. Не знаю. Мне, кстати, не очень нравится. Может, тебе подарить? Ну, не знаю. Скоро буду обзор на свою косметичку. Смотрите, если вам видно, вот не знаю, камера вот передает. Тут, короче, не передает, блин. Ну, короче, тут нарисован кролик. То есть Вика подобный кролик. Вот такая вот она. Классная, просто уже у нас, видите, ночь. Только что попалась. Также у нас есть вот такая вот машина для убийства. Вообще это стрелки. Вика их делает одинаковыми, не знаю как. Это подводка. Ой. Короче, будем называть это стрелочником. Я делаю... Закрой, она высохнет же. Все, держи. Дальше. Что мы видим? Все открытое, но ничего страшного. Дальше мы видим вот такую вот штучку. Это когда Это хайлайтер для лица и тела. Это не надо. Ну ладно, блестки не пошли, но это блестки. Смерч, девочек. Дальше. Все открыто, абсолютно все. Это тушь. Это... Господи, почему с нее потеки вообще? Просто минус балл. Видите, потеки. Ужас. Ужас, я ее даже открывать не буду. Ужас. У нее даже надпись, видите? Тут была надпись когда-то. Дальше. Прошу внимания сначала на вот это. Сейчас. Вот это первая палитка. Прошу внимания, почему? Вы, наверное, не услышали, но нормально. Тут свинки вот такие. Закройся. Да закройся, блин, видео, не мешай снимать. Вот. Смертик, девочки. Вот тут свинки, она такая вот яркая. В общем, яркая вот такая вся. И тут видно, как Вика ей вообще не пользуется, девочки, вообще не пользуется. Каждый день 24/7. Есть еще вот такая прям женственная палетка. Это была палетка с ростом, как у Вики. Это ей. А вот это вот это уже опять открытая. Нет, там закрывашка сломалась. Сегодня. Сегодня же. Или вчера. Вчера Тихо. вроде бы. У нас все спят. Я хочу хрумать детей. Не надо. Не надо хрумать детей. Вика очень часто тоже пользуется. Прям, смотрите. Смотрите, какие цвета просто. Дальше. Дальше бальзам. Сейчас вам покажу. Выбираю бальзамы. Ну, наверное, пока что хватит. Бальзамчики. Давайте начнем с первого. Это вот такой вот на основе... Это вот такой вот на основе меда. Такой вот. Потому что я не вижу. Вик, ну не мешай. Вот такой вот на основе меда. Смерчик. Вот. Тут двойное дно. Очень прикольно. Не буду дегустировать. Наверное, завтра продегустирую. Есть еще вот такой вот очень классный. Мне нравится прям безумно. Потому что тут он в виде котика. И мне вот это вот хочется оторвать. Видите? Если вам не видно. Ну, короче, тут такая насечка, на которую можно оборвать. Так, ну я, наверное, это оборву. Ну потом. что, не будешь этого делать?
Вот дальше сегодня Вике подарили. Вике, она даст мне это. Весь контекст испортила. Вот на основе голубики. Вик, это твой любимый фрукт? Смерч. Ягода. Девочки. Смерч. Достань. Мы его уронили, девочки. Девочки. Достань. Девочки, я его достала. Короче, вот такой вот он. На основе голубики. Мне забрали. Дайте мне, ну дай. Понюхайте, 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 понюхайте. Отдай, блин. Дальше. Забыла сказать, тут котик. Так, дальше. Конечно же, всеми любимый осьминожка. Черт. Ой, это мой любимый, мне нужно еще один сказать. Вот, короче, открываем. Уже заканчивается. И тут черные точки. Открываем, это черные точки. Классно, мне тоже нужен. Скоро, потому что Еще маленькая. растем. Я для Вики, короче, сегодня почистила вот так вот ее кисточки. Она даже мне спасибо не сказала. Как бы я узнала, что моя костичка туда же сразу вытащила. Не надо. Ой, девочки, мы падаем. Девочки, с 10-го этажа, девочки. Вот, да, у нас двухэтажная кровать. Там сплю я, и Вика постоянно вот так вот ногами, вот так вот меня просто вот так вот продавливает. Так, ну, не суть. Продолжаем. Вот, кисточка вот такие. Есть вот такая вот цветочка, которая мне гипер нравится. У нее на кончике она вот такая розовая. Есть такая просто оранжевая, но она перламутровая. Мне нравится, бархатная такая. Дальше у нас есть вот такие вот, ну, можно сказать, какие-то пудры. Есть вот такая вот беленькая. Вот, сейчас вам поближе покажу. Вот так вот можно насаживать на пальчик ее. Здесь у нас дырочки есть. Вот так вот делаем, раз. И тут у нас появляется, это наносим на кожу. Это беленькая у нас такая, вот видите, беленькая посыпочка. Прошу прощения за посторонние звуки, потому что рядом сестра старшая. Кто имеет и старшую, тот поймет. Это уже бежевая, под цвет кожи, тут то же самое. Правда, тут она еще закрыта, не знаю почему. Просто. Хотя она у нее несколько... Твою мать. Лет. Прошу прощения. У нас есть что-то. Что это? Что это? Хайлайтер. Хайлайтер, девочки. Что это? Что это? Что это? Что это? Хайлайтер. Вот такой вот он. Черный. Написано Марк. Марк, это тебе. Да хватит, блин, Вика, смотри, какие-то. Вика ее зовут. Ля-ля. Полный бак. Только заправились. Дальше. Вики есть духи. Миниатюрная, прям как Вика. Смотрите, как мне открывается. Подождите, а как они открываются? Ю-ля-ля, мы все поломали. А пахнут, кстати... Закадровый смех. Еще раз прошу извинения за посторонние звуки. И за выпученные глаза. Пахнет гипервкусным. Дальше. Что у нас еще есть? Что это, Вика? Что это? В Вики мозгах происходит какая-то мусорка. Это филлер. Что это? Что это? Что? Филлер для волос. У Вики в косметичке филлер для волос. Ужас. Дальше. Айбраун. И что это? Это для бровей. Не тупая. Тут идет вот такая вот кисточка и вот такая вот щеточка.
У нас есть кистощетка. Смотрите, 2 в 1. Смотрите, вот так вот можно набирать. Тут 2 цвета, коричневый и черный. Не буду показывать, потому что все сыпется. А также у нас тут есть зеркало, где вы отображаетесь, где я отображаюсь и так далее. Вот вы можете видеть, что у нас там сзади. Это я. Но мы не будем на меня смотреть. Пойдем дальше. Также у нас есть еще пару. Встань, будешь тоже мне объяснять. Давай, вставай. То Элин. Я зовут Элина. А то, что ты бьешь мой телефон, лучше не станет. Да хватит. О, я забыла про эту Да, тушь. это тушь. Вика постоянно про нее забывает, потому что великая память как у рыбки. Ну, неважно. О, она классная. Я не знала, что она Усы меня есть. идут. Вот это Она как ресницы. гусеница. Как на тебя посмотрела червяк. Мне сестра хрюкает, что мне делать? Душим. Душим. Смотри, там не прослюнявся, блин. Ужас. Мы погнули Мишку. Не смейся. Дальше. Растет вот такая вот косметика, девочки. Вот такая вот тушь. Тут почему-то голубая. Мне страшно. Вот она такая, поехали, открываем ее. Она такая объемная. Хотя бы черная. Уже радует. Думала красная. Она идет как этот, Как гусеница. как арахис для слонов. Аппетитно. Вика просто... Что смешного? Так, у нас осталось совсем немного. Поехали. Номер... Это тоже хайлайтер. Хайлайтер. Девочки. Так, отвлеклись. 5312. Что? Прошу извинения. Хочу букнуть. Да, Вика, блин, я это буду выкладывать, я буду смотреть миллиарды. Расторгую в то... Расторгую в тоже. Это хайлайтер. Его называют хайлайтер. Вот у нас тут такое зеркальце есть. Опять-таки там виднеюсь я. Ну, в общем, да. Дальше вот такая помада. Смерчик. Она тоже с двойным дном. Вот помада сама. Это блеск. Блин. И Дальше. еще. Дальше у нас есть это лак для ногтей. Обманочка. Сейчас еще раз. Бракованный лак для ногтей. О, я просто не в ту сторону Это крутила. для стрелочек. Лак для ногтей вот такой вот у нас. Это для стрелочек, Алин. Лак для ногтей вот такой вот у нас есть. Прозрачный. О, блестящий. Закрой рот, пожалуйста. Выщипка для выщипывания бровей. Ножницы для выщипывания бровей. Давайте. Алин, я пойду купаться, чтобы когда я пришла, ты все это убрала. Окей? Прикольно. Вика, блин, твоя... Вика, блин. А это вот, это наносится на губы. Смотрите, тут вот такое двойное дно. Опять-таки. Но это не двойное дно, это уже двойное вот такое вот что-то. Тут ты, если читаешь, оно все не умещается на одну страницу. Поэтому тебе придется собрать и другое. И вот так вот. Вот так вот я воспользуюсь ножницами. И вот тут у нас такое уже, вот видите,
двойной. Мне такие очень нравятся, даже такие вот коробочки. Вот. На губки вот так наносишь, и она увеличивает твои губы. Но я, конечно, не очень уверена в этом. Увеличились ли у меня губы? Посмотрите сами. До и после. Мне кажется... Нет, поэтому я сейчас пойду и сотру. Лучший способ — это рука. Дальше вот у нас идет еще один хайлайтер. Вот такой вот у нас хайлайтер. И наш обзор подходит к концу. Там уже вот пусто, и там один мусор. Теперь запихиваем это все назад. Сначала мелкие детали, как мы очень бережно относимся к нашей косметике. Как же бережно. Мне прям нравится. Но подождите, тут был кремушек такой, я полюбасу его сложила. Или он не здесь? Короче, он не здесь. Его здесь нет тогда. Вот. Ну, раз нет, так... Нет. Окей. Ну, а с вами была Ирина. Прошу извинения за посторонние звуки. И всем пока-пока. Уже просто засыпаю.